Ми розповімо вам про шлях Київського академічного театру на Липках, якому виповнюється 90 років. Цей шлях непростий, пов'язаний з тим, що на посткомуністичному просторі в Москві, в Ленінграді, а потім і в Києві, в Харкові організовувались дитячі театри. Засновники театру. Ірина Дєєва і Олександр Соломарський ентузіасти, молоді актори, які шукали свій шлях в мистецтві, 20 роки позначені взагалі пошуком багатьох напрямків у мистецтві. І ці актори, ентузіасти, вирішили присвятити себе тому, щоб зібрати дітей, які. Не опікувались ні з ким. Створити для них театр. Театр, який формував би їх свідомість, мораль, допомагав стати війти в доросле життя зрілими, розумними, добрими. Отже, ми повертаємось у 20-ті роки, у той час, коли було створено театр юного глядача. А допоможе нам у цьому книга александра соломарского розповедатыая сам автор идея театра для детей созревала постепенно она даже получила некоторую поддержку общественности киева группа молодых фантазеров перекочевала в роскошное помещение на владимирской улице в педагогический музей позднее уже в этом здании был открыт киевский филиал центрального музея ленина. Сцена маленькая, зал хороший, нарядный. И вот здесь уже началась подлинная история киевского тюза. А к этому времени уже организованы и работали театры для детей в Москве, Харькове, Ленинграде. Но каждый из них шел по своему особым путем. Трудно было обобщить опыт и уловить какие-то устоявшиеся принципы, на которых должен строиться такого рода театр. С чего следует начинать? Какое художественное начало должно быть в нем преобладать? Сказочное, романтическое, героическое? Выбор пал на сказки Маугли по Киплингу и Соловей по Андерсону. И уже в первые месяцы работы произошла своеобразная дифференциация. Все люди, случайно попавшие в театр, очень скоро отсеялись выгод материальных театр никому не сулил театр для детей могли строить только энтузиасты увлечен нашли репетиции по молодому спорили пробовали рисковали и мечтали дискуссии о творческих путях затягивались порой до 5 6 часов утра маугли оставила дерево оформлял зарицкий отличный художник для детского театра он как-то сразу интуитивно почувствовал своеобразие детского восприятия. Совершенно волшебную музыку к спектаклю написал тогда еще совсем юный композитор Виленский. Когда спектакль был готов, оказалось, что играть его нельзя. В городе эпидемия скарлатины. Естественно, строить было бы второй спектакль, накапливать репертуар, но средств не было, никакой зарплаты никто не получал. Велико было искушение бросить все и разойтись. Это было первое серьезное испытание для театра и всего коллектива. Мучительно искали выход и нашли его. Драматургу Яновскому, члену управления коллектива Тюза, принадлежала счастливая мысль. Всем коллективам включиться в борьбу со Скарлатиной. Массовым тиражом выпустить однодневную газету. Все на борьбу со Скарлатиной. Известные врачи без гонорара дали свои статьи в газету, а крупную сумму получили от торговых объявлений. Ну, время ж было неповское. Наборщики бесплатно сверстали номер. Сбором статей, рекламой, распространением газеты по всем городам Украины занялись артисты. Таким образом, добыв средства, коллектив приступил ко второй постановке Соловья Андерсона. Театр в Киеве открыл свой первый сезон 6 ноября 1924 года. Сразу же вокруг молодого театра на общественных началах организовался педагогический актив. Киевским театром заинтересовались и полюбили его не только юные зрители, а буквально все киевляне. Несмотря на это, спокойной жизни не было. Это было время споров, творческих дискуссий. Одна проблема сменяла другую, и каждый отстаивал свою точку зрения горячо, темпераментно и убежденно. Сказка вредна для детей. Сказка дезориентирует детей, уводит их от реальной жизни. Сказка должна быть изъята из детской литературы, а в театре запрещена безоговорочно. Во весь голос заявили педагоги, примыкавшие к левому, вернее, левацкому фронту как видно, едва театр стал на ноги, появилась угроза его смерти. Но мы решили не сдаваться, дойти до наркома. Хорошо запомнилась первая встреча с наркомом просвещения УССР Скрипником. Скрипник хитрым и чуть насмешливым взглядом окинул присутствующих. Мне показалось, что он остановил взгляд на мне. Ну, может быть, потому что у меня был несколько растерянный вид. Николай Алексеевич чуть улыбнулся, и я понял, сказка будет жить. Будет жить и театр. Поддержанный наркомом просвещения Киевский театр с новыми силами взялся за полюбившееся дело. К нам пришел уже известный в то время художник Владимир Татлин. А его привлек Амросий Бучма, который принимал участие в постановке пьесы Гжицкого «После зари». К слову сказать, Бучма работал удивительно увлеченно темпераментно, ярко, очень интересно, образно рассказывал о гуцулах. Внимательно слушал увлекательные рассказы о Карпатах и художник Татлер. И вдруг при всех крикнул «Железо! Железо! Именно железо!» и быстро ушел. Так как у художника Татлина была довольно странная репутация, мы переглянулись. Амвросий Бучма улыбнулся, а кое-кто откровенно рассмеялся. Дело в том, что художника, имя которого впоследствии стало известно далеко за пределами Советского Союза, называли в то время Татлин Летатлин. Татлин принес макет карпатских гор из черного листового железа. Меня ошеломила не столько творческая смелость художника, сколько материальная сторона этого смелого замысла. Амвросий Максимильянович сразу принял эту фактуру. Карпатские горы из железа ⁇ это хорошо, но где его достать? Мы с художником отправились на завод Арсенал, который шефствовал над театром, просить строго фондируемое, остро дефицитное листовое железо. И представьте себе, художник убедил руководство Арсенала. Арсенальцы сами завезли железо и смонтировали карпатские горы спектакли «После зари» Гжицкого, который заканчивала режиссер Ирина Савельевна Деева, «Хо» Мамонтова в постановке Павлена и Соломарского, спектакль «Соловей» по Андерсу в постановке Уринова шли в театре очень успешно. Зрители принимали их хорошо, хотя, бы, хотя и по-разному. Это были яркие страницы киевского тюза. Николай Алексеевич Скрипник, который внимательно следил за жизнью театра, сразу решил вопрос о материальной базе театра. По моей просьбе изведения Вовку было изъято и передано нам помещение Малого театра на Хрещатике 36. Киевский театр стал очень быстро расти, набирать сил. Он становился, пожалуй, самым популярным театром в Киеве. Большие творческие дела в Малом театре. Так была озаглавлена одна из крупных статей в театре. Хотя дела шли очень хорошо, сомнения в правильности выбранной линии не проходили. Нужна была современная сказка. К этому времени появилась такая сказка «Колька ступен» Ауслендера, и театр включил ее в свой репертуар. Для постановки были приглашены режиссеры Мейерхольдовской школы Смирнов и Искандер. Таким образом в театре были представлены все режиссерские направления. Режиссер Ирина Деева предложила почти традиционное прочтение сказки Киплинга Маугли. Она много работала с актерами, добиваясь выразительности сценических образов в интерпретации пьесы, целиком следуя за автором. Настоящие большие режиссеры и художники принесли в театр подлинную культуру, взыскательность, вкус. Киевский тюз рос, мужал, постепенно складывался его целеустремленный коллектив энтузиастов. Дальнейшие поиски в области репертуара были направлены по линии героя романтической Робин Гуд, Вильгельм Тель, Дон Кихот. В театр пришли новые режиссеры Лишанский, Лундин, Вильнер, художники Шкляев. Драг. Сблизились с коллективом Александр Давженко, профессора Соколянский, Владимирский, известные литературоведы и театроведы Деич, Чаговец, педагоги Пахаревский, Гордиенко и ряд других общественных деятелей, педагогов и ученых. Хорошо запомнилась затянувшаяся на много часов после просмотренного спектакля беседа с коллективом Александра Давженко и профессора Соколянского. Глубоко Взволнованно, необыкновенно ярко и Подовженковски образно, говорил Александр Петрович: он призывал режиссеров и актеров театра учиться у жизни, наблюдать ее во всех проявлениях, изучать и любить своего интересного, талантливого зрителя. К этому же периоду, с 28 по 29 год, следует отнести наивысший взлет деятельности детского парламента при театре, так называемого делегатского собрания заботами членов этой детской организации в каждой школе были организованы уголки детского театра, выставки детских рисунков, рецензий, классных сочинений по литературе. Пожалуй, это и есть самая яркая, самая значительная страница нашего юношества, нашего человеческого становления, говорили они. Говоря об общественной деятельности, общественном лице киевского ТЮЗа, хочу вспомнить еще одну сторону жизни коллектива. Вечером в селе спектакль. Клуб набит до отказа. Душно так, что керосиновые лампы гаснут. Выхожу на улицу подышать свежим воздухом. Вижу, горит крыша клуба. Я поборол себе желание крикнуть «Пожар!». Вышел на сцену, закрыл занавес и попросил зрителей выйти на улицу. Обошлось без давки и неизбежных жертв. Через несколько минут мы тушили пожар. Все артисты цепочкой по конвейеру передавали ведра с водой. Я был на горящей крыше. Помогала нам только небольшая часть крестьян. Ну, сегодняшние колхозники, остальные стояли стеной и смотрели. Тревожную ночь провели мы в деброво ленинском Потом в Киеве начался сбор средств на постройку нового клуба. Очень помогал нам завод «Арсенал». Вот так жил Следует упомянуть еще о том, что при Киевском театре юного зрителя была организована студия. Она значительно расширила постановочные возможности театра, обеспечила коллектив притоком молодых актеров, нацеленных на работу в детском театре. Выпускники театральной студии составили основу организованного нами первого на Украине кукольного театра. Из этой же студии вышли два выдающихся балетных актера – Курилов и Адашевский. Вспоминаю о поучительных беседах с коллективом театра корифея украинской сцены Панаса Карповича Саксаганского. Они были теплыми, душевными, дружескими. Панас Карпович делился своими мыслями о прошлом, о беззаветной любви к театру. Он рассказал коллективу Тюза о самом первом театре для детей в Украине, который организовал еще в 1909 году на своем хуторе известный драматург, режиссер и актер Марко Лукич Кропивницкий. Ставили пьесы «Коза Дереза», «Ивасы Ктелесы», «По щучьему велению». Марко Лукич сам писал декорации, делал костюмы, реквизиты и был очень увлечен работой в этом первом украинском театре для детей. Очень любил атмосферу этих спектаклей Давженко. Он часто приходил в театр и говорил «Отдыхаю душой, поражаюсь богатству, яркости, своеобразию детской фантазии». Но и эта увлекательная страница жизни киевского театра юного зрителя была перевернута. А на следующей странице значилось овладение вершинами классической драматургии. Творческий коллектив профессионально созрел. Мастерство актера выросло. В театр пришли новые известные актеры. Многие театральные деятели Киева считали, что спектакль Дон Кихот к этому времени поставленный Деевой, явился крупным творческим событием не только в жизни театра юного зрителя, но и во всей театральной жизни киевского сезона 1928 года. «Дон Кихот» был действительно ярким, увлекательным спектаклем с чарующей музыкой Веленского. Песни и спектакля запоминались легко, напивались зрителями тут же в театре, на улице, в школе. Спектакль смотрели много раз не только дети, но и взрослые. Яркие костюмы художника Драка были приняты всеми зрителями, и детьми, и взрослыми единодушно. Бедный в то время театр обладал отличным оркестром. К слову сказать, это позволило для повышения музыкальной грамотности зрителя включить в программу нашей деятельности и концерты для детей. В репертуар киевского тюза были включены «Женитьба» и «Ревизор Гоголя», Чалый Чалалы» Карпенко-Карова, «Вильгельм Тель» Шиллера. Постановка спектакля «Недоросль» театру явно не удалась. Стремление приблизить классику к современности, сделать ее доступной и понятной школьнику, привели к упрощению и даже искажению классического произведения. Вопреки исторической правде, вопреки логике, на сцене атмосфера накалялась чуть ли не дореволюционной. Без каких-нибудь заметных искажений и искривлений театр успешно справился с такими постановками, как «Женитьба» и «Ревизор Николая Гоголя». В этих и прочих постановках я, как актер, сыграл роли Хлестакова в «Ревизоре», Саву Чалова в одноименной пьесе, Вильгельма Теля, Робин Гуда, Гарун Аль-Рашида и другие. Большим событием в дальнейшей жизни киевского тюза был переход в новое прекрасное помещение – дворец на улице Карла Марца. Новые постановочные возможности позволили театру включить в репертуар «Синюю птицу» Меттерлинга, Режиссером спектакля по рекомендации Станиславского был приглашен Вершилов, а ассистентом стал талантливый артист нашего театра Фариновский. Сам Константин Сергеевич принял активное участие в постановке как художественный консультант. «Синяя птица» на украинской сцене – значительное событие в жизни Киевского театра юного зрителя. В этом театре были започаткованы все театральные направления, которые на тот час были Представлені в світовій культурі. Як ми пам'ятаємо, що на той час цей театр дав, власне, всі пошуки, які здійснили свій своє, знайшли своє втілення в контексті європейського театру. Це покоління воно в себе поглинуло. Краще здобутки, які на той момент міг запропонувати театр.